Можно идти дальше. Силовый узел запрятали. Сколько у нас их уже? 3 штуки. Нормально идем, я вам скажу. Отлично даже. Все, а что тут у нас? Терминал уже? Ну, погнали. Надеюсь, дадут нам с детишками еще. I found someone. Another survivor. He says he knows you. I said, stand still. Ellie, take it easy. His name is Strauss. I know him. He looks twitchy. I don't trust him. Don't move. Ellie, I need him to be not dead. I need him. Shit. Okay, Isaac. I'll march him to the hub, but if he does anything stupid, anything... I will shoot him. Какая мадемуазель. Сможет постоять за себя. Ну. Чё так долго? Так. Хорошо. Ого, уже эти не влазят, а эти влазят. Так. Хорошо. Хорошо, идем. Привет, дружище. Я засейвюсь. И пойду дальше. Как они в 3-й части могли убрать это прекрасное сооружение? Левел. Так, хорошо. А надо было какую-нибудь новую пушку покупать все-таки. Isaac, we're up here. Come on, move. Oh. Hello, Isaac. Well, this brings up bad memories. I barely managed to escape the CEC facility this morning. Wait, you're CEC? Heavy equipment pilot, class 4. You? Engineer. Nerd. Figures. Чё, офигел, что ли? Shit! It's dark! They'll find me in the dark! Shut up. It's okay, it's just a power outage. You guys all right up there? No. Shit! I think life support's out too. It's no good. Our two remaining runners, Clark and Strauss. I knew it was only a matter of time before you reached the transit hub. You would find the train inoperable. Are you insane? You cut off power to life support. There may be other survivors over here. Public sector is already beyond acceptable recovery conditions. I can't allow you to escape. Good luck. Ты чё, баклан вообще? Фига, уже одну клешню отстрелил. Рубиновый. Круто. Why did Tideman turn off the power? What did you do to piss him off so much? Ellie, do you know what a marker is? Yeah. The unitologist on my crew wouldn't shut up about it. Why, is it real? Yeah, it's real. Tideman made one using codes. Patterns stored in our heads, mine and Strauss. Everything that's happening on this station is happening because of that marker. I have to get to it and destroy it, and I need Strauss to tell me how. You're a strange man, Isaac. Will you help me? We're about to suffocate, so I think I'm better. Okay, good. Listen, we need power. Without it, we have no air and no train. Sprawl's gotta have backup batteries somewhere. Yes. The solar array's up there. But they've been mothballed for years. Okay, all right, good. I'm heading there now. If I can start them up and get some power to the train... You'll need someone to open the collector panels. I can do that. Take Strauss and keep him safe.
А где до свидания, пока, мой герой? Так, что тут у нас? Расписание. По-русски даже написано. Причал Гамма или Гамма. Круто. Так. Так, так, так. Нам дверку открыли, все верно. Но силовые узлы мне. Кстати, того здорового монстра можно вот этой мочить альтернативным огнем. Достаточно мощным. Но только его нужно замедлить, заморозить стазисом и под него пальнуть. Точнее, сначала пальнуть альтернативным огнем, а потом уже заморозить его стазисом. Чтобы, ну, хватило времени. Что за задержки? Но этого нам не влазит уже вообще никак. Она вообще не влазит, надо было на тяжелом уровне играть. Ладно. Где у нас больше всего патрон? Вот здесь. Так. Это как раз таки есть мина. Блин, как же так громко, аж пугаешься. Вот это задница. Все, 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 куда? Сдуло. Слабак. О, ты со мной идешь, патрончики. Так, ну-ка, что тут у нас? Ищ, а, золотой уже. Это по-любому надо брать. А что выкинуть? Рубиновый выкинем. Да я шучу, конечно же. Так, что выкинем? Блин, а что выкинуть? Стазис, что ли? Ну, давайте бросим. Мы на рубиновый, на золотой накупим гораздо больше, я думаю. Хотя он 3000 стоит. Ну ладно, погнали. В принципе, не особо... Солнечный кластер отключен. Температуру пишут там. Блин, вот это опасно. Глава 7, между тем. Ellie, try to keep him focused. I need to know what he's trying to tell me. Что он сказал? Так, а что я хотел сказать? Так, а где у нас? Вот здесь. Так, а у нас здесь магазин. Свидание. Ага, легко. Ничего сложного. Блин, знаете что? Сейчас мы, короче, возьмем патроны и продадим их нахрен. Так, огнемет. Так, аптечки нам не нужны пока что. Мы даже еще одну переместим, хотя нет, оставим. Сначала вот эту десятку. Трешку продаем, офигеть. Так, что еще? Что продать? Переместим это. Так, вот это вот меня интересует. Так, а как? Нет, подожди, а мне нужно научиться... Как управлять вот этим, вот, не знаю. Так, вот это новенькое, огнемет. Так. Ну, хорошая вещь, я считаю. Вот импульсную можно купить. Сейчас надо глянуть кое-что. Патрончики. Да они не влазят нам уже, куда нам? Давайте купим, попробуем огнемет. Чисто для пробы. Да. Все. О! Верстак. Вообще, прям тут отвоевали вот некроморфов, прям настоящий... Настоящий кладезь, настоящий прям место изобилия. И сейф, и верстак, и магазин. Так, выберите объект, нажмите R, чтобы убрать все установленные в нем узлы. Круто. 5000, как вот хрена это все стоить будет. Узлы. Так, ну вот на эту штучку надо ущерб альтернативный. Альтернативный? Не, альтернативный нам не нужен, нам нужен вот этот. Так, а это обычный, да, огонь получается?
Или уже плазму докачать, как вы считаете? Раз, два, три, вот так вот. Что скажете? Ущерб, перезарядка. Можно, мне кажется, турборезик. Так, перезарядка. Мне хотелось бы вот ущерб. Раз, два, три. Ну, давайте в ущерб одну качнем. Длительность. Так, так, что еще? Вот это можно чем-то... Блин, тут огромная схема. Огнеметик. Ну, я предпочитаю, наверное, плазму все-таки. Во, шикарно. Потом, если что, за 5000 возьмем. 75. Ну, это не хочу тратить. Все. Быстрое сохранение такое получилось. Так, что тут у нас? 73 градуса.